Вчера вечером около, около 8 вечера в дежурную часть Измаильского отдела полиции поступило сообщение, что во дворе дома по улице Энгельса неизвестный мужчина угрожает взорвать гранату. Туда была направлена группа патрульных полицейских. По прибытию на место увидев этот человек, который увидел патрульных, стал угрожать, они начали его задерживать, и в момент задержания он отстреливался в них из пистолета, и при задержании бросил в их сторону гранату, которая разорвалась и причинила телесные повреждения этим двум сотрудникам патрульной службы. На месте им была оказана медицинская помощь, они были госпитализированы, злоумышленник задержан. По выясненным обстоятельствам это оказался житель города Измаил, 30-летний. Сейчас выясняются обстоятельства, что повлияло на это. И опять же по месту, на месте были найдены чека от гранаты и осколки граната УЗРГМ-2. То есть предположительно экспертиза уже покажет окончательно, это была она или нет. И у него был также с места происшествия изъят пистолет марки «Задирал». По данному факту начато уголовное производство по признакам статьи 348 Уголовного кодекса Украины. На данном этапе ведется досудебное расследование. Это угроза жизни сотрудника правоохранительных органов. Санкция от 10 до 15 или лишение свободы по жизни. Сотрудники чувствуют себя хорошо, их жизнь ничего не угрожает. Они получили оскольчатые ранения, кто-то в грудную клетку, кто-то по ногам. То есть там разные оскольчатые ранения, чувствуют себя более-менее хорошо. Назначен ряд экспертиз, которые установят и по взрывотехническим аспектам, то есть по гранате, по оружию и также по его состоянию и психическому, и вообще его состоянию алкогольному было обвинение или нет. Что вел он себя весьма неадекватно. Он кричал, он бегал по улице, ну как бы с со слов очевидцев, он бегал по улице и грозился взорвать гранату. были какие-то возгласы, какие-то выкрики. Ну, возможно, он был в состоянии опьянения какого-то. Какого, какого установит экспертиза?